Ребята, всем привет! Давайте сегодня приготовим неймовірну смачную страву, название якое? Бандуряники! Неймовірна смачная страва. Лайк, подписка. Ребята, подпишитесь. Пол килограмма. Натираем картошку на крупной терке половину, это 250 грамм. И 250 грамм натираем на мелкой терке. Так, ребят, натер я картошку. Добавляю соль и любимые специи, какие у вас есть, какие вы любите. У меня тут, допустим, баварские травы. И добавляем одно яичку. И одна столовая ложка муки с горкой. И все-все доброе вымешиваем. Все, ребят, ставим сковородочку, наливаем алии и обжариваем, как обычно, дыруми. Так, ребят, переворачиваем. Опа. Вот такие ларненькие получаются. Опа, иди сюда. Одной рукой неудобно, конечно, но ну еще. Ребята, старайтесь, чтобы они у вас были одинаковые. Ну, что так, типа, вот такие красавцы выходят. Ребята, обжариваем все и выложим на бумажные полотенца. Пускай лишний жир весь уйдет. Так, ребята, берем лук и нарезаем полукольцами. Лука 200 грамм. Так, ребят, и обжариваем лучок. И добавляем сюда чесночок. Сейчас ребята на любителя. Хочет добавлять, кто хочет. Не, я люблю сейчас да, их. Ребят, под тем временем, пока чесночок с цибулькой жарится, берем вот такие гарные шампиньончики. Шампиньонов тут 300 грамм. И нарезаем кубиком. Ну, не ну, дуже мелким. Так, ребят, нарезаем вот так на грибочки. Вот такие большие кубики. И все все в зажарочку кидаем. И обжариваем. Так, ребят, перемешиваем. вымешиваем. Я только, вот бачки, появляется жидкость, шампиньоны выделяют сок и мы добавляем сюда вышкового масла. И солим. И хорошо перемешиваем. Так, все, ребята, так чуть-чуть помешали. И ждем, пока чуть-чуть. Вот это, видите, водичка вот это и Так, все, видите, уже ну, практически и в цей момент, ребят, мы добавляем 2 столовые ложки сметаны. Можно три, ничего страшного, И все хорошо, курим еще. У нас бомба ракета. Вот, ребята, тут красота выходит. Чуть-чуть раз помешали. И оставляем это все минут на 5, не накрывая крышей. 5 минут, ребят, ребят, берем наши дырунчики, вот такие гарни, которые мы насмажили. Вот такая форма, смазываем ее маслом, формочку. И выкладываем вот так первый слой. Берем наши вот такие грибочки с луком, чесночком и накладываем вот так. Первый. Вот так. Хорошенько так, чтобы... Ребята, вот такая красота выходит. Берем тостовый сыр, мы на вот такие бачки. И ложим вот так. Раз. 30. Так, дальше. Накрываемся все. Раз. Ой, я классно выходит. Так, ребята, накрываем другой слой сырком, И завершающий. Так, придавливаем чуть-чуть. Не сильно, но так чуть-чуть. Класс, придавил. Ребят, говоря, набираем сырок на крупной терке. И делаем вот такую шапочку. Завершающий штрих, я кажу. Шапочку такую. Такие. Так, ребят, вот как красота выходы, Дивится. вообще бомба ракета. В разогретую духовочку, ребята, 180 градусов, 10 хвилин. И готово. Так, ребята, в разогретую духовочку ставлю. 10 хвилин и готово. Лайк. Like. Ребята, такие у нас вышел бандурянок. Такие названия прикольные. Но он неимоверно смачный. Пробуйте, готовьте. Ребят, лайк, like, подписка. Подписывайтесь, ставьте лайки, будь ласка. Вам не, не тяжко, а мне приятно. Приятного всем. Лайк. Like.